По делу Шерзата к делу подключился Айтбек Амангельды, вы его знаете, по делу о погибшей Салтанат, это ее брат. Вот, они предоставили матери и отцу, у них, оказывается, не было поддержки ни со стороны юристов, ни со стороны адвокатов. Ну, видимо, я так понимаю, денежные проблемы. Вот, они предоставили им несколько адвокатов, одного юриста, и сами будут поддерживать их в этом деле. Это очень хорошо. И второй факт, который всплыл, оказывается, два человека, которые участвовали в этом всем, которые непосредственно наносили ножевые ранения и так далее. Один из них уже был судим за хулиганство не так давно, а второй 4 раза участвовал в такого рода инцидентах, и все 4 раза стороны шли к примирению. То есть вы понимаете, да, как все решалось, и, видимо, там непростые родители, которые помогали постоянно. Поэтому очень хорошо, что мое видео и видео всех других вызвало такой большой резонанс, и что за это дело взялись плотно. Я думаю, теперь его, скорее всего, не отпустят, будут доводить до конца, и всех зачинщиков, и всех, кто там был участен. В любом случае, кого-то посадят на больше, кого-то посадят на меньше, но самое главное, что правосудие восторжествует. 7 человек арестованы по делу о драке в Талгаре, во время которой был убит 16-летний Шерзат Полат. По информации из Единого реестра досудебного расследования, 2 из арестованных уже были судимы по статье 293 УК РК «Хулиганство» и в настоящее время находятся на пробационном контроле Талгарского района. Конфликт произошел в ночь с 3 на 4 октября в продуктовом магазине «Камажай» между его арендатором Каржаубаем Нурымовым и 2 пьяными парнями-покупателями. По информации полицейских, он разгорелся из-за того, что парни отказались платить за бутылку пива. Шерзат, сын Нурымова, вместе с дядей заступились за Каржаубая. Завязалась словесная ссора. По информации из ЕРДР, Шерзат несколько раз ударил по лицу обидчика из-за грубого отношения к отцу. Обе стороны позвали на помощь подкрепление. Конфликт перерос в массовую драку. По словам родителей Шерзата, в драке участвовали 13 человек. Все они предположительно являются участниками банды «Хуторские бандиты». Они были вооружены ножами и пистолетами. Среди них были даже 2 девушки 90 и 99 года рождения. Дядя Шерзата, Нурганат Гайбаев, выстрелил в воздух из ружья марки «Иж» дважды. Однако это не помогло остановить драку. Более того, один из нападавших отобрал у него ружье и несколько раз ударил ножом в область бедра. Другой участник драки, которому 24 года, нанес ножевые ранения Шерзату в область груди. Шерзат перед дракой успел позвонить матери, Гульбаре Бишимбиевой. Он сообщил, что их сейчас будут бить. Женщина сразу же побежала в магазин и увидела, как ее сына и деверя уже избивают прямо на дороге. В это время ее муж Каржаубай уводил от них другого парня с ножом. 3 раненых в драке повезли в больницу, но по дороге 16-летний Шерзат умер. В департаменте полиции Алматинской области возбудили уголовное дело. Все участники инцидента задержаны и водворены в изолятор временного содержания, сообщила пресс-служба полиции. Семья Шерзата боится, что виновные в его смерти смогут избежать наказания. Отец убитого парня записал видеообращение к генеральному прокурору, в котором сообщил, что власти района бездействуют и волокитят дело, поэтому он просит справедливого следствия. В прокуратуре Алматинской области заявили, что гарантируют объективное расследование. Никакие попытки увода от ответственности лиц, причастных к данному преступлению, не будут допущены, сообщили в прокуратуре. А министр внутренних дел Ержан Саденов заявил, что дело находится на его контроле. «Все виновные понесут заслуженное наказание», – написал министр. Сегодня стало известно, что семья погибшего подростка обратилась за помощью к правозащитнику Айтбеку Амангельды, сестру которого жестоко убил ее гражданский муж, экс-министр экономики Куандык Бишимбаев. «Мы предоставили семье 3 адвокатов, которые согласились работать бесплатно. Во время конфликта пострадали также отец парня и дядя. И я считаю, расследование этого случая должно быть публичным, чтобы те, кто считает, что жизнь человека равна стоимости бутылки пива, знали, что их ждет».
Шокирует жестокость, с которой Шерзата запили до смерти. На глазах всей его семьи, взрослые мужчины, заявил Айтбек Амангельды. Родители Шерзада рассказали, что он был старшим из 5 детей, всегда помогал родителям в магазине и мечтал стать военным. Общество возмущено тем, что произошло в Талгаре, где был жестоко убит несовершеннолетний ребенок 16 лет в присутствии своих родителей. Я со своей стороны выражаю искренние соболезнования и хочу в поддержку также обратиться к генеральному прокурору и министру МВД по данному факту. Я хотел бы отразить внимание, то есть почему таким образом, почему реакция родителей такая, то есть они перекрывают дороги, возмущаются, обращаются к общественности, потому что они боятся. Также боимся и мы за своих детей. Но страх заключается в том, что эта вседозволенность, это фактор коррупции. Я объясню, каким образом это связано. Просто представьте, что человек, несмотря на обстоятельства, привлекает каких-то бандитов, которые разъезжают по городу с ножами, пистолетами, там, с кастетами, битами, забивает в присутствии родителей, забивает в присутствии посторонних под видеокамеры, забивает до смерти человека, и при этом, то есть они не боятся каких-то либо последствий, потому что уверены в том, что они смогут откупиться, отмазаться, обратиться к каким-то людям, которые их, соответственно, уведут от ответственности. Это же не впервые случай происходит. Я думаю, что с этими ребятами тоже не всегда, не впервые это произошло, потому что такая наглость, такая дерзость, это только фактор того, что вседозволенность. Поэтому призываю принять меры не только по данному факту, а вообще в целом в Алматинской области, уделить особое внимание вообще системе МВД, системе прокуратуры о том, что с их стороны не проводится работа, они не стоят на защите нас, наших интересов, обычных простых граждан. На этом все. Всем добра. Ассаламу алейкум. Вчера нарвался на одно видео в ТикТоке, как молодого 16-летнего пацана шакалят толпой. Не люди, звери. Пацана там забивают, запинывают, там дубинками, что ли, непонятно, короче, ногами пинает его толпа. И мама пытается его отбить. Пацан умирает. Пацан умирает на руках у своей матери. Где такое было? Где такое видано? Не знаю, нас так не воспитывали. Общество сейчас больное, оно давно уже болеет. Его надо лечить. Возможно, эти отморозки понесут свое наказание. Возможно. По мне, там родители тоже должны быть наказаны. Потому что они же воспитали своего отпрыска. Как я недавно нарвался на одно видео, также Джигарханян там говорит. Неположенное сейчас считать положенным, ненормальное нормальным. И чтобы другим было, как пример, да, чтобы истребить таких нелюдей. По мне, родителей тоже надо наказать. А как их наказать? Как я вижу эту ситуацию? У родителей забрать все, что у них есть, оставить им билет в одну сторону, дать им статус нон-грата и выпроводить из Казахстана.